воскресенье в Самарской области переменная облачность, возможен дождь. Плюс 21 днем, ночью 16 выше нуля. Ветер западный 3-6 метров в секунду. В Сызрани переменная облачность, дождь, гроза. В дневное время плюс 23, ночью плюс 17. Ветер северо-западный 3-9 метров в секунду. В Тольятти переменная облачность, дождь, гроза. Днем плюс 22, ночью плюс 17 градусов. Северо-западный ветер 4-9 метров в секунду. В Самаре переменная облачность, дождь, гроза. Днем плюс 23, ночью 16 с плюсом. Ветер северо-западный 4-8 метров в секунду. Атмосферное давление 735 миллиметров ртутного столба. Влажность воздуха 73%. Температура воды в реке Волга плюс 22 градуса.